Всем привет, сегодня с вами Баннер, и сегодня я вам покажу, как можно создать примерно вот такую себе картинку. Итак, заходим в Photoshop, создаем слой. И заливаем его черным цветом. Дальше пишем текст. Так. Теперь нажимаем фильтр, стилизация, ветер. Окей. Сначала ставим справа. Чтобы увеличить длину ветра, нажимаем Ctrl-F. Опять повторяем. Только здесь уже ставим слева. Так, извините, ненадолго отходил. Так. Теперь нажимаем изображение, вращение изображения по часовой. Нажимаем фильтр, стилизация, ветер. Ставим слева сначала, Ctrl-F. И теперь справа. Ctrl-F. Ну, слева можно разочек увеличить еще. Вот так вот. Изображение против часовой. Так. Теперь выбираем инструмент градиент. Здесь вот выбираем себе цвет, который вы хотите. Я себе такой оставлю. Создаете новый слой. Проводите вот так линию. И здесь выбираете перекрытие. Вот. Сейчас, секундочку. Ой. Так, ну вот. Теперь у нас плохо видно текст. И чтобы это исправить, новый текст. Ctrl-T. Так, и выбираем стиль. У меня на том рисунке было вот такой стиль. Я себе на этом поставлю вот такой. В следующем видеоуроке я вам покажу, как можно сделать эффект зеркала от текста. Всем спасибо за внимание. Пока.